Вчера рассказал друг мой близкий, что коты говорят по-английски. Чудо! Дай-ка запомню я иностранные эти слова. Музыка подгадится. Слова Синявского. Шоу по Лондону Кэт. Кричал дом, с ней поиграл пол, за это знакомый пук, ему подарил бук, это его благодарит и тысячу раз говорит мяч волку плодов. Читает мышки, стихи из английской книжки и почитает.